Моя мама еще в детстве делала мне такие компрессы, и его эффективность доказана поколениями. Ведь простуда и кашель – это самая распространенная проблема со здоровьем. Они могут быть очень раздражающими. Кашель ухудшает фокус и ваше спокойствие, а также раздражает окружающих людей. Обычно ночью все ухудшается, а утром вы пробуждаетесь и чувствуете усталость из-за этого. Дети в основном чаще страдают от простуды и гриппа, поскольку они обладают более слабым иммунитетом. Вы же можете подумать, что сироп от кашля избавит вас от этого, но он в основном просто подавляет симптомы на некоторое время, которые вскоре могут возвратиться. И мед – это лучшее домашнее лекарство для лечения многих проблем со здоровьем. Его можно использовать для сухой кожи, для детоксикации, а также он вылечивает кашель. Он может вытеснять легкую слизь и безопасен как для детей, так и для взрослых. И вот как можно сделать медовый компресс для лечения кашля. Вам понадобится оливковое масло, мед, марля, салфетка, мука и самоклеющая пленка или же просто целлофан. Смешайте муку и немного меда, добавьте немного оливкового масла и при необходимости добавьте еще муки. Все хорошо перемешайте до образования однородной смеси. Положите эту смесь на салфетку и оберните марлей. Прикрепите этот компресс к спине или груди, закрепив его самоклеющейся пленкой, а затем наденьте пижаму. Для детей держите компресс 3 часа перед сном, а взрослые могут держать его всю ночь. Этот метод не имеет никаких побочных эффектов, но будьте внимательны и следите за мягкой кожей детей. Если у вас серьезные проблемы со здоровьем или сильные боли, рекомендуем вам обратиться за консультацией. Самолечение может быть небезопасно для вашего здоровья. А на сегодня все, дорогие друзья. Берегите себя.